Это видео необычного формата, в нем я задам некоторые вопросы, которые у меня сейчас на уме. Первый вы видите в заголовке. Я не буду здесь особо отвечать, иногда просто задать вопрос — это способ спровоцировать идеи. Все хотят конкретных ответов, но задать вопрос может быть настолько же ценным. Если мы более продвинуты, чем когда-либо, и знаем больше, почему у нас самые высокие показатели ожирения, рака, сердечных заболеваний? Не говоря уже о том, что по статистике Роспотребнадзора 88% детей больные. Кстати, попрошу вас не прибегать к риторической уловке о том, что ответ является якобы сложным и многогранным. Нет, по принципу Акамы, это принцип простоты и минимальности. Не следует множить сущности без необходимости. Таким образом, простейший ответ является правильным. Из примерно 3 миллиардов пар оснований, составляющих геном человека, только около 2% кодируют белки, а остальные 98% выполняют неочевидные функции. Как может быть 98% мусорные ДНК? Кто решил, что это мусор? Нам же говорят, что это секретный код жизни, и 98% выполняет неочевидные функции. Явная параллель со сказкой о том, что Вселенная на 95% состоит из какой-то недоступной черной материи. 95% генома и 95% Вселенной существуют только для того, чтобы поддерживать интригу. Наглое нагромождение глупостей. Представьте себе учебник, написанный учителем, который на 95% не разбирается в теме. Вы бы стали по такому заниматься? Мы уверены в своих убеждениях на 100%, а они на 2-5%. Генетика слишком сложная, нужно быть экспертом, чтобы ее понять. По мне так она не сложная. Единственная сложная вещь в жизни – это высшая математика. Все остальное связано с изучением жаргона. Редактирование, вставка генов – это комическая наука. Одна вещь, которая лежит в основе всей генетики – это ПЦР. Когда ПЦР используется в качестве теста, а именно так он используется чаще всего, что-то амплифицируется в миллиард раз перед тестированием, чтобы увидеть, есть ли оно там. Это совершенно нелепая концепция. Как можно усилить что-то в миллиард раз, не зная, что оно изначально существует? Как только вы поймете, что ПЦР – это мошенничество, генетика автоматически становится нестабильной. Я не отрицаю наследственность. Человек рождает человека, собака – собаку. Но механизм передачи информации от родителя к потомству – это не цепочка нуклеотидов ДНК. Вот о чем я. Генетика похожа на астрологию. Очень много слов, сложных диаграмм, возможно, даже не противоречивых. Но в итоге ничего из этого не выходит. Никаких надежных прогнозов, никаких полезных продуктов. В 2010-м Счетная палата правительства США опубликовала отчет о расследовании, в котором подвергла критике компании, занимающиеся тестированием ДНК потребителей, за введение общественности в заблуждение. Она обвинила их в обманных утверждениях, что их продукты могут предсказать вероятность развития более десятка заболеваний. Некоторые даже зашли так далеко, предлагая столь же сомнительные пищевые добавки. Короче говоря, ДНК не является спиралью, на которую нуклеотиды уложены аккуратненько. Секвенаторы выдают бесполезные данные, которые преподносятся как генетический код. Все это пустышка. Поэтому за последние 70 лет и не было создано никаких полезных продуктов с использованием технологии ДНК и генома. То есть обобщающий вопрос здесь: генетика, лженаука, так же как вирусология и астрономия. Наука сделала людей буквально тупыми. Они скрывают за ней свою апатию и нежелание анализировать. А мой анализ показал мне, что наследственность и генетика созданы для того, чтобы скрыть последствия смертельных лекарств и процедур. Медицинские исследования – это оксюморон. Рецепты лекарств, основанные на вуду, оправдываются чепуховой наукой. Тем, кого я обидела в 2023-м, постарайтесь исправиться, чтобы мне не пришлось вас обижать в 2024-м. Следовать нарративу – это не наука. Подвергать все сомнению – вот наука. Следующий вопрос. Почему 56 стран подписали договор, чтобы не исследовать Антарктику? Почему Антарктида единственный континент, который никто не может свободно посетить? Почему ограничено воздушное пространство над Антарктидой и вокруг нее? Здесь вы не увидите ни одной фигурки самолета. Если загуглить этот вопрос, начнется бег собаки за хвостом. Сначала пишут, что лететь через Антарктиду только искусственно удлинять свой путь, что просто экономически нецелесообразно, типа нет таких маршрутов. Но я сразу же нашла такой прямой маршрут в их модели из Африки в Новую Зеландию. А на это пишут, ни на один из этих рейсов не набирается столько людей, чтобы можно было создать регулярные коммерческие рейсы. Этот рейс же есть регулярный, вот он, из Кейптауна в Новую Зеландию. Так почему не через Антарктиду? Было бы где-то 10 тысяч километров, в то время как рейс, который я нашла через Дубай, это огромный крюк. Но если взять карту плоской Земли, то есть нашу реальность,
Получится идеально прямой маршрут. Кейптаун, Дубай, Новая Зеландия. То есть у них бесконечный круговорот аргументов, они увязли в каких-то повторяющихся циклических отговорках, а по факту все просто. И во-вторых, зачем такое огромное военное присутствие, если там нет ничего интересного? Не верю я в то, что военные стали бы тратить драгоценное время военнослужащих и миллиарды долларов на мистификацию. А слухи о том, что там нет военного присутствия, это ложь. Это можно напрямую увидеть, например, на сайте Министерства обороны США. Катер береговой охраны «Полярная звезда» проходит сквозь паковые льды в Южном океане. По пути в Антарктиду для поддержки операции «Глубокая заморозка» операция представляет собой совместную военную миссию. Почему нет фотографии Антарктиды из космоса? Если загуглить такой запрос, то выпадет вот эта фотография, но всем давно известно, что это компьютерная иллюстрация. Widely viewed picture is a computer-generated illustration of Antarctica as it appears from space. Изображение представляет собой компьютерную иллюстрацию, созданную НАСА. Reuters тут пытался доказать, что лед тает, но в итоге сдал космос с потрохами. Официальная проекция Антарктиды создана из 1000 кусочков. Почему здесь в центре мозаики такая дыра? Значит, мы можем такие делать фотографии в космосе на расстоянии 4 миллионов километров, но ни единого снимка собственной Антарктиды у нас нет. Как так получилось, что Луна находится на идеальнейшем расстоянии и в положении, чтобы четко и равномерно закрыть Солнце во время затмения, а не быть слишком малой или слишком большой или смещенной в сторону? Я спросила у искусственного интеллекта, какова вероятность того, что кусок скалы, вращающийся по орбите вокруг шара, четко и равномерно закроет светящийся объект во время затмения. Ответ. Вероятность подобного события будет крайне мала. Конкретнее крайне мала. Близка к нулю. В общем, все эти теории висят на волоске, а чтобы верить в такую науку, нужно притянуть за уши оставшиеся 99% необъяснимых факторов в их модели, а все, что не притянешь, можно потерять. Так как это сделала НАСА, потеряв видеозаписи высадки на Луну, ладно потерять ключ к кошельку от биткоина, но профукать самый важный момент в истории человечества. Почему Россия считается великой космической державой, если россияне не были на Луне? Почему люди не были на Луне уже 52 года? Луна слишком скучное место, чтобы посещать ее чаще? Почему у президента такая пресная реакция, когда ему показывают вывод нейросети о том, что фотографии высадки на Луну фейк? Почти все объекты на этом фото ей кажутся не настоящими. В то же время вот фотография китайского лунохода у нее особенных вопросов не вызывает. А это то, что кажется не настоящим? Да, вот то, что красное. Это как гугловская, не наша. Так, чтобы не было предвзятости. Удивительно, но там точно вот, она смотрит по очень много параметров, в том числе там, падение светотеней и так далее, и показывает, что инкорпорировано в фотографии. Вообще уже появились доказательства шарообразности Земли? Почему никто никогда не говорит о том, что корабли не пересекают кривую по оси X, а всегда только по оси Z? Мы что, живем на рулоне туалетной бумаги? Почему никогда не проводятся испытания космонавтов в вакуумной камере, то есть в реальных условиях? Если обезьяны эволюционировали в людей, то почему обезьяны остаются до сих пор обезьянами? Почему в музыке и развлекательной индустрии так много открытой демонической символики? Почему все видеоигры, почти все, сводятся к убийству? Куда идут деньги налогоплательщиков и делает ли это нас соучастником в их злонамеренном использовании? Почему нам приходится платить за землю, на которой мы родились? От кого купило эту землю государство, если взимает за нее плату? Как новостные ведущие по всему миру и на разных каналах могут повторять один и тот же текст слово в слово? Почему православные празднуют языческие даты? Рождество, да, но не Иисуса, потому что нет данных о том, что он зимой родился, а языческого бога Немрода и скандинавского бога Одина. Это они родились 25 декабря или 7 января по григорианскому календарю. Здесь, в Швеции, на Рождество говорят «Гуд Юль». Это праздник языческий солнцеворота Юль. Так почему такая православная страна, как Россия, участвует в многобожестве и язычестве? Почему Маск своровал имя Теслы для своего бренда? Ведь машина Теслы не нуждалась бы в батарее. Почему бы комментаторам к моим роликам не заменить слово «веганство» на «доброта к животным»? Посмотрим, как бы это выглядело.
Человечество в основном представляет из собой автоматизированный, роботизированный вид. В сознании большинства нет буквально ничего ценного. Это просто единицы потребления и выделения, гоняющиеся за деньгами, чтобы подпитывать это бесконечное потребление и выделение до дня своей смерти. Демократия – это иллюзия свободы. Ты ненавидишь свое правительство, потому что хочешь другого президента. Я ненавижу все правительства, потому что никто не может покровительствовать надо мной. Мы больше не ведем войну за ресурсы, мы ведем битву за реальность. Нас крайне тяжело контролировать, когда мы здоровы. Нами трудно манипулировать, когда у нас чистое сознание. И на нас нереально повлиять, когда мы суверенны.